сервер, пожалуйста, новый ролик по... Угадайте чему? А вот этому. Вот только что Балди сам сказал Baldi's Basics. Во, старт. Привет, лысый блондин. Школа твой дом, а мой дом это не школа, понял? И состриги, пожалуйста, вот этот волосик, он тебе не идет. Лучше лысым быть, чем младенцев с одним волосиком. 0 плюс 1. То есть наоборот, 1 плюс 0. 8 плюс 9 изи. 17. 3 плюс 2 5. Готово. Спасибо, Балди. Очень признательно. Спасибо за монету. Math. Answer the 3 questions correctly, then you might get something special. Just type the correct answer into the empty box. Press the Enter key on your keyboard when you think you have the right... you got it. Problem 2. 7 plus... I can't believe it. You're incredible. Problem 3. Это невозможно решить. Вот, короче. А чё такой быстрый-то? Он бегает сам. А вот все поправилось. Привет, Вовисон Игра. Привет, хулиган. Он пропал. Круто. Ладно, подожди, пока тупой директор уйдет. Блин, Балди уже здесь. Угу. Да блин. Ничего полезного, да что ж ты так глючишь, эта игра глючит у меня. Слишком сильно. Все, меня убили. Опять тупая реклама и спины. Baldi's Basics Education and Learning. That's me. My schoolhouse. Я уже понял, что ты психопат нормальный, обязательно. Subject, math. Answer the 3 questions correctly, and you might get something. Great job! That's right! Problem 2. You're doing fantastic! Problem 3. I can't believe it. You're... Готово. Бау! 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 Да замолчи ты уже. Everybody's favorite subject, math. Answer the 3 questions correctly. You're doing fantastic.
problem too. You're doing fantastic. Уйди ты, я даже не знаю, как пример. Пиво Да, не опять надевать, реклама. обтягивающий не носить, а я буду. А ты что значит сделаешь? Тупая реклама. Да бегай ты. Тут я уже решил все. Пойдем-ка сюда. Привет, Свип. О, там походу есть вещь. Так, замочек мой. И больше никто у меня его не заберет. Ах ты, тварь. На, я тебе дам монетку. Блокнот. 15 seconds. Ты что, дебил, что ли? Тварь. Ты чё ржешь? Психоделично больная женщина. Нет! Дебил. Готово. Синий блокнот. Шесть. 5 минус 6. Минус 1. Это говно, я не знаю. Да блин, что делает тебя победителем? Постоянно рекламу показывают. Смелый дизайн, как вновь. Тупизм. Дай! Отстань. Дебил сраный. Тупица. Уйди от меня. Уйди, тупица. Там блокнот. Все, теперь у меня есть 2 колы. Ну что, иди сюда. Ой. На, получай в лицо. Тебе, тварь. Чё, лузер, догнать меня не можешь? Ахаха. Мой блокнот. У меня еще есть кола. Она для тебя наготове. Так, 8 минут уже идет видео. Так, 5 минус 3. 2. Готово. Это я не знаю, что значит. Как получается. Да ё! Опять реклама. Косточки и зубки крепче могут стать, если их почаще. Я не маленький, кальцием поэтому питать. уберите это от Творог меня от рекламу. агуши ешь. Уберите творог от агуси, бе-бе-бе. А всем пока, ребята. Потому что Балди меня убил. В этой серии мы не смогли, конечно, это сделать. И всем пока! И никогда не